Всем привет! У нас сегодня десяточка, и у нас правое заднее колесо. Значит, звук, когда едешь на ямке, в общем, стойка сжимается и появляется ступица. Звук как будто задевает за что-то, шуршит так. В общем, поддомкрачиваем, снимаем колесо. Отворачиваем барабан и снимаем его. Заблаговременно выкрутили, значит, здесь болт фиксирующий. Так, что у нас здесь? Какие-то рытвинки. Барабан еще нормальный, в принципе. Что у нас здесь с колодками? Колодки у нас уже подтерты. Надо менять. И откуда у нас этот звук выходит, непонятно. То есть при сжатии, при подъеме, значит, на кочке балки где-то прям шваркает. Здесь не должно быть, здесь наглухо закручено у нас. Наверху у нас все нормально. Недавно разбирали. Есть видео. Так, и где у нас что? Подшипник у нас хороший, наступится. То есть, а вот где задевать, не понимаю. Так, это у нас новые здесь детали стоят. Надо менять будет тормозные колодки. Они у меня есть, но сейчас я менять не буду. Сейчас, в принципе, причина может быть и в них. Однажды у меня была причина вот в этой тормозном рычаге. То есть он у меня задевал при таком же, значит, при попадании в канавку пружина сжималась, и вот этот вот рычажок, он отходил в сторону, и он у меня задевал ступицу. В настоящее время как будто бы здесь ничего не задевает. Не вижу. Ну что шваркает, непонятно. Все здесь уже вот зафиксировано. Даже на гвоздик у меня шпильки нету. Распорная планка нормально. Тут ничего не течет. Проверили. Кстати, они уже у меня новые тоже стоят здесь. Вроде бы с этой стороны эти менял. Задние. Резинки все на них хорошие там. И где же что может задевать, непонятно. Разбирать тормозную колодку мне не хочется. Здесь какая-то есть полоска блестящая. Непонятно, от чего она появилась. Скорее всего, она вот задевает об этот рычаг. То есть колодки сносились уже.
Вот тут ее тоже видно, вот она блестит. Вот здесь вот блестит она. То есть она идет прям по этому рычагу, вдоль этого рычага натяжного выжимного ручника. Да, тут есть канавка уже. А нет, это не канавка, здесь все ровно. Она так идет полностью, канавка. В общем, я понимаю так, что при нажатии срабатывает рычаг, он поджимается и задевает. Рычаг поджимается и задевает, значит, за ступицу. По всей борозда идет блестящая. Ну, что у нас, в принципе, надо менять колодки. Сейчас менять колодки у меня нет времени. Займусь я этим на днях, завтра или послезавтра. А пока я ничего не буду менять здесь. В общем, вот такая причина. На будущее, у кого появится вдруг скрежет там когда едете по неровной дороге и где-то в ямку попало, сработала амортизатор, задняя стойка, и появился такой скрежет, как-то вот так вот, как будто что-то трет. Ну, это значит, у нас уже тормозные колодки подошли к своему завершению срока службы. Вот такие вот тоненькие становятся. Здесь еще металл, и на металле уже идет накладка. По сути, они бы еще и походили, если бы не этот скрежет. Но ручник желательно подтянуть. Если я его сейчас подтяну, ручник, она будет задевать еще больше. Так что пока я не буду ничего делать, буду ездить поаккуратнее. И опять же повторяюсь на будущее тем, кто не знает, кто не сталкивался с этим. Вот такая вот история. То есть натяжной вот этот рычаг, он задевает по ступицу. И получается такой звук, как будто бы что-то почему-то шваркает. На этом все. Имейте в виду. Всем пока.